Самолет КВС-2 МС, первый в России, один из немногих в мире действующий самолет с дополнительной электрической силовой установкой в виде работающими электромоторами поднялась в взлетной посадке с гибридной силовой установкой и активным обдувом несущих поверхностей. Эта разработка получила шифр «Партизан» и выполняется институтом с 2019 года по заказу и финансовой поддержке фонда перспектив. Сейчас экипаж снизил скорость до 36 км в час, сообщает инспектор ГИБДД. Планируется провести комплекс его наземных и летных испытаний в пилотируемом и беспилотном режимах. И вот сегодня мы с вами наблюдаем полеты летающей лаборатории, которые демонстрируют ключевые технологии проекта. Дополнительные воздушные винты и распределенные электрические силовой установки на нижнем крыле напомнят улучшение взлетно-посадочных характеристик за счет активного обдува. И мы с земли можем их наблюдать по 4 с каждой стороны. Экипаж летающей лаборатории состоит из 2 пилотов и инженера. Пилотирует эту летающую лабораторию заслуженный летчик-испытатель Владимир Евгеньевич Барсук, директор СИБНЯ, и рядом с ним Игорь Масейкин. Основным преимуществом летательного аппарата самолетного типа перед вертолетной схемой является простота конструкции, меньший расход топлива, более высокая скорость и дальность и, как следствие, существенно более низкая стоимость перевозок. В то же время недостатком самолетных летательных аппаратов традиционной схемы является взлетные и посадочные дистанции, требующие протяженных подготовленных пробег. После того, как самолет коснется взлетно-посадочной полосы, доворот на посадочный курс, буквально на месте довернули. И вот так тихонечко с включенными 8 электромоторами касается полосы и останавливается перед вами.